Visiti putam atrasurupam rupam tasyagrajamuripuri maturim koshtvati Radhakundamagirivaram Oho Radhikamadvasam Natuyasya Pratitakripaya Sri Gurum Tamnatosmi Gurave Gaurachandraya Radhikai Tadali Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namah Anandalila Maya Vigrahaya Hemabhadevyat Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Shyam Sundar Shikanda Shikhar Smaraha Sumurali Manohara Radhika Rasika Mama Kripanidhe Supriya Charna Charantikam. First of all, I offer my Sastang Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramaradatam Guru Pada Padma, Nitya Lila Parvishta Om Vishnupada, Ashtotara Satasri Rupa Anugatari Varya Sila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Secondly, I offer my pranams thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev and to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupa Nuga Gaudiya Guru Parampara. And finally, I offer my pranam to all of you, my dear Vaishnavas and Vaishnavis, Vancha Kalpa Turubhyascha Kripa Sindhu Devata. Putitanam Pavanipyo Vaishnavipyo Namo Nama. So today we are having an Ishta Goshti. That is, Goshti means an assembly, and Ishta means whom you love or whom you desire to serve is called Ishta. So Ishta Goshti is not any type of management meeting, but it's a discussion how we can develop and increase our devotion to our Ishtadev, C.C. Radha and Krishna. Сегодня мы собрались вместе с вами на Иштха Гошти. Гошти – это собрание. Ишта – это объект любви, тот, кому мы поклоняемся. Посему Иштха Гошти не является каким-то административным собранием, а является собранием любящих сердец, во славу прославления своего Иштадева и обсуждения его качеств и лил. So, the first question Первый вопрос is from Lila Madhuri Dasi from Bolivia. Первый вопрос от Лила Мадури Даси из Боливии. How can we relate with the paintings of Radha and Krishna, such as the Seva Kunj painting by Shrimati Shyamarani Didi? Как нам относиться к картинам, такие как изображения Радхи и Кришны, например, как Сева Кунджа, написанная Шьямарани Диди? Because we know that these paintings were manifest in this world under the guidance of Srila Gurudev. Мы знаем, что эти духовные картины были явлены этому миру под руководством Шрилы Гурудева. Because, on the one hand, it is said that paintings are windows to the spiritual world. С одной стороны, говорится, что духовные картины – это окошки в духовный мир. But on the other hand, you explained that we should not do the vikalpa, imagination, while chanting japa.
Но с другой стороны, вы объясняли, что нам не следует вовлекаться в викалпу, mm-hmm. то есть в какое-то воображение во время воспевания джапы. Or Gayatris. Или памятование mm-hmm. Гаятри. Because mantra will reveal himself. Вы объясняли, что мантра явит себя, и посему не следует mm-hmm. вовлекаться в викалпу. But these paintings are showing us how Radha and Krishna look. Is that correct? Но эти духовные картины являются изображением того, как выглядят Радха и Кришна. Это so, так? Is it correct to meditate on such artwork? Поэтому будет ли правильно медитировать на вот такие изображения? Mm-hmm. Because even Srila Gurudev said, this painting of Seva Kunji is my heart. Ведь даже Шрила Гурудева сказал, что это Сева Кунджа, это его сердце. Or can we meditate on other paintings of Radha Krishna or Gauranga Mahaprabhu that were done by other artists? Можем ли мы медитировать на другие картины, изображения Радхи, Кришны, Гауранги Махапрабху, написанные другими художниками преданными? Mm-hmm. Okay. Now, this question comes up because in Shastra, many places in Shastra, and our acharyas have explained that there is a kram or sequence of realization. Этот вопрос возникает, потому что во многих местах в Шастре, mm-hmm. также наша ачарья объясняет, что откровение приходит в определенной зафиксированной последовательности в краме. And one should realize in that order, if you try to use imagination to go to a higher stage, it will make obstacles in your practice. Ачарья объясняет и Шастра, что существует естественная последовательность mm-hmm. явлений откровений. И если преданный пытается искусственным образом как-то стимулировать какие-то откровения, сбиваясь с крама, то это вызовет проблемы mm-hmm. в духовной жизни. So, it must be understood that for a person who's chanting and hearing the holy name, the first, once they become absorbed in hearing, the first stage in the kram that they have to realize is rup. Нужно понять, что для искренне воспевающего святые имена первое, что это преданное сознает, mm-hmm. это будет форма, рупа. The devotee should come to the stage that when he utters the holy name, that he sees the form of Krishna in his heart. То есть изначально преданный должен достичь такого уровня, на котором, воспевая святые mm-hmm. имена, он видит облик, рупу Шри Кришны. And this is why in the beginning of our devotional practice, archan is very important to make a strong impression of Krishna's roop. И посему арчана играет такую ключевую роль на начальных mm-hmm. этапах духовной жизни, потому что необходимы вот эти четкие впечатления самскары, облика Шри Кришны. So it is not forbidden to remember the form of the deity or a painting of Krishna, but only a painting which is done by a bona fide Vaishnava, under the guidance of a bona fide Vaishnava. Нет никаких запретов по поводу созерцания или медитации на виграху Кришны или изображения, но главное, чтобы эти изображения были написаны авторитетными вайшнавами или под руководством авторитетных вайшнавов. So the painting and the deity should be of the Radha Krishna in the Vrindavan Yoga Peet, because this is the first form that we are aspiring to realize. Очень важно, чтобы это было изображением Радхи и Кришны во Вриндаванской йога-питхе, потому что это первое откровение, к которому мы стремимся. Mm-hmm. So, our problem is this. We have an unsteady mind. Наша проблема заключается в нестабильности ума. If the chitta became steady, then when we chant without offense, then because chitta is the Bhagavad Bimba Grahitva, it has the quality of catching the reflection of Krishna, then we can have a vision of Krishna's form, and then there's no need for any speculation. Если бы наша чита была полностью умиротворенной, так как она обладает свойством Бхагаван Бимба Грахитвы отражать облик Бхагавана, то никаких бы проблем не было, препятствий мы видели сразу облик Кришны в чите. So our problem is we have an unsteady mind. Но проблема, препятствие главное заключается в нестабильности ума. Because of many anarthas. Из-за присутствия многочисленных анартх. Srila Vishnu Chakritaka said, nishta means chitta ikagrata. That is the steadiness of the chitta. That is nishta. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur дал определение ништи, что это стабильность читы. So, if a person who has an unsteady mind is trying to imagine a pastime,
Но если человек с будораженным, беспокойным умом mm-hmm. пытается представить себе лилу, so on the one hand, your mind is moving. С одной стороны, идут колебания материального on ума. The other side, on the other hand, the pastime is also moving. С другой стороны, лила сама по себе тоже подвижна. And even you have no experience of that pastime, so it's some material impressions. И по факту у вас нет опыта mm-hmm. истинной лилы, то есть это ваше воображение этой лилы. So if a person with an unsteady moving mind, he's trying to meditate on an unsteady moving pastime, which is the product of his own impressions. All that will happen is his mind will become more and more unsteady. То есть, если посредством взбудораженного ума человек пытается медитировать на динамичную лилу, которая является продуктом по факту его воображения, то ничего толком из этого не выйдет. And this is why, see, Krishna appears as the Vigraha. И поэтому Кришна являет себя в форме виграхи, божества. The vigra has the pastime of standing completely still. Виграха являет свою лилу неподвижности. And he's called vigraha. Vi means vishesh, especially graha, to accept. It's the form of Krishna who has appeared, especially to accept your loving services. То есть виграха, ви префикс означает особенно для граха принимает. То есть он, это форма проявления Кришны, единственное предназначение которого – это принимать служение преданного. So, Shastra has given the conclusion that for the Kanishtha Adhikari, Archan is mandatory, it is essential. Поэтому Шастра одногласно гласит, что Арчана необходима для Kanishtha Adhikari, это обязательное. Составляющая. So Diksha has five samskars. Дикша состоит из пяти самскар. The first one is the tap, that is the regret. Первое тап покаяние. The disciple approaches guru in a very humble mood. Ученик приходит к гуру в смиренном настроении. Then Urdhvapundra, guru gives the tilak, that is the second one, that is indicates looking up away from the material world towards the spiritual world. То есть ученик должен испытывать раскаяние. Второе, урдвапундра, то есть тилака дается, то есть это как символизирует взгляд вверх. The tilak indicates, урдвапундра tilak indicates that jiva who was vimukh, turned away from Krishna, is now trying to become krishnonmukh, turned towards Krishna. Урдвапундра тилака такая, она символизирует вот это трансформацию дживы, то есть трансформация отношения дживы к Богу. Прежде дживы, которая находилась с пренебрежением, невнимательностью относилась к Господу, теперь старается обратить внимание на Господа. The third samskara of Diksha is Nam. Guru gives a spiritual name, that means who you were before initiation is dead, and now you have a new spiritual life. And so he gives you a new name and gives you Krishna's holy name also. Третья самскара – это Нам. То есть вы получаете новое рождение, новое духовное имя, и тем, кем вы были прежде до инициации, тот человек умер. И также нам означает Кришна нам. Духовный учитель дает святое имя ученику. Gradually, gradually, the next samskara will come. That samskara is called mantra. You receive a diksha mantra. Со временем приходит еще одна самскара, то есть дикша мантра, то есть дикша мантра. Then the last samskara in the process of diksha is called yag, and here yag means one learns how to do archan to the deity. Последняя самскара дикша это яг, то есть обучение арчане, как служить божеству. Mm-hmm. So and when that devotee is engaged following the rules and regulations of Archan and serving the deity with a very strong faith in the deity, now he has become a Kanishtha Adhikari. И когда преданный усердно, искренне, с любовью начинает служить Такурджи, божествам, то он по факту становится Kanishtha Adhikari. Because Krishna has given the definition, Archayam eva hareye pujam ya sadayate natad bhakteshu chanyeshu sa bhakta prakrita smitaha. That the devotee who is engaged in worshipping the deity with strong faith, he has faith. It is not so strong like the stage of Nishtha, but he has faith. He's dedicating himself every day with discipline into that worship of the deity.
Кришна дает определение, конечно, то есть когда преданный серьезно с верой служит божествам, не с такой верой, как на уровне ништхи, но все равно с верой, которая гарантирует стабильность, ежедневность его служения, что он серьезен в этом. So, and the purpose of serving the deity of Radha and Krishna every day is to make the samskar of the form in your heart. И цель, с которой вот так ежедневно поклоняются преданные Радхе и Кришне, чтобы создать вот эту самскару, вот этот образ Радхи и Кришны, запечатлить в своем сердце. So if you see our Chaitanya Academy ashram in Radhakund, there is a beautiful deities of Gauranga Mahaprabhu and Radha Shamsundar. Если кто-то из вас был в нашем ашраме на Радхакунде в Чайтанья Академии, вы, наверное, видели божества Гауранги Махапрабху и Радхи Шамасундара. These deities are very dear to me. They were installed by the disciple of Prabhupada Srila Bhakti Sanso Thakur, that is Parampuj Bhadsila Bhakti Vaibhav Puri Goswami Maharaj. Эти божества очень дороги мне. Они были установлены учеником Шилы Бхактисиданты Сарасвати Такура, Шилы Бхакти Вайбав Пури Махараджа. So when his disciple was going to get this deity, at first she was getting a smaller deity, and Maharaj said, no, the deity should not be so small. You should worship a larger deity, otherwise the samskara, the impression of the rupa of Krishna will not come very strongly. И когда его ученица отправилась, he will not be impressed so deeply in the heart. Она хотела, чтобы у нее были божества, и вначале она хотела взять божества, которые были слишком маленькие. И Шрила Бхакти Вайбав Пури Махарадж сказала, нет, это слишком они маленькие, у тебя не будет, они должны быть побольше, чтобы образ их должным образом запечатлялся в твоем сердце. So what will happen if a devotee is offering arti, mangalarti to the deity every morning, or watching, having darshan of the mangalarti darshan as another devotee does the puja? Что происходит, если преданный активно каждый день или сам проводит мангаларти своим божествам, или просто участвует в мангаларти и смотрит, как пуджари проводит служение божествам? And Sri Vigraha Radhana Nityanana Singaratan Mandira Marjinado. Guru engages the disciples in the service of the deity. Guru Dev задействует ученика в служении божествам. So after some time, a devotee will have the chance in his life that he has to do that, so, or she has to do that seva. И у каждого преданного возникнет такой шанс в жизни совершать севу божествам. So then, if you are waking up Radha Krishna in the morning, и тогда, когда вы будете Радху Кришну утром, if you are bathing, massaging them with fragrant oil and bathing them every day, массируете их ароматными маслами, омываете их ежедневно, if you are decorating them with sandalwood paste, украшаете их сандаловой пастой, decorating them with beautiful jewels and ornaments and flowers, одеваете красивые украшения на них, свежие гирлянды, украшаете их цветами, then you will experience some internal reciprocation in the heart. То однозначно вы почувствуете взаимность их, взаимную отдачу в сердце. And the form of Krishna will be coming in your mind again and again. И вот эта форма Кришны начнет жить в вашем уме и сердце, она будет как проявляться снова и снова. When you chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, that beautiful form of Radha Krishna is appearing in the heart. Когда вы будете повторять святые имена, этот прекрасный облик Радхи и Кришны, ваших божеств, будет проявляться в сердце. So, then the process is unfolding very smoothly and beautifully. И процесс духовного роста будет проходить тогда гладко и благополучно. So, even though the Yuga Dharma is Harinam Sankirtan, but still, for the Kanishtha Adhikari, some Archan is necessary in the beginning. Несмотря на то, что юга-дхарма – это харинама санкиртана, для канистхи обязательно в его практике должен присутствовать элемент арчаны. So first try to become a bona fide kanistha adhikari. Поэтому сначала постарайтесь стать достойными канистха адхикари. And then naturally, when you chant the holy names, your mind remembers the beautiful Radha Krishna Swarup. И естественным образом тогда, когда вы будете повторять святые имена или памятовать мантры, и Радха и Кришна будут, их облик будет проявляться в сознании. Then afterwards, gradually Krishna, Radha Krishna's qualities and associates will appear. А позже начнут проявляться их качества, их спутники. And you
become attracted to a particular seva. И тогда вы будете уже привлекаться к определенному виду служения. And then, when you are serving your deity, then in the as you are doing that service, one of those services to the deity may be the service in your heart that you are attracted to, and there will be very sweet and an intense taste in that service. И в одном из видов, и так может и так случиться со временем, что одно из видов служений, которое вы совершаете своим божествам, mm-hmm. окажется вашим вечным духовным служением, к которому у вас возникнет определенная тяга, mm-hmm. у вас будет особый энтузиазм по поводу какого-то определенного вида служения. Сирада мадава парасара сиде аши, вакати винода саки пари сухи ваши. Шрила Бхактивинода Тхакур says, I am floating in bliss of the service of Radha Krishna under the guidance of the Sakhis. Бхактивинода Тхакур говорит, я просто купаюсь в блаженстве, совершая служение Радхи и Кришне под руководством Сакхи. So, when Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur chanted his billion names, he did not do it sitting in an empty room. He did it sitting in front of the Rasaraj Mahabhav Swarup, Sri Chaitanya Mahaprabhu, the embodied, the combined form of Radha and Krishna. Когда Прабхупад Бхактисиддханта Сарасвати Такур совершал свой нам Ягья Врат, воспевал миллиард святых имен, он не сидел в пустой комнате, он сидел перед Виграхой Гауранги Махапрабху, Махабхав Расарадж Сварупы. So, Srila Prabhupada is, does not require archan, but to set an example for others, how it supports our Харинам Бхаджан, he has performed this pastime. Вайшнав такого уровня, как Бхактисиддханта Сарасвати Такур, не нуждается в арчане, но он показывает на своем примере нам всем, как практиковать бхакти. Now, this brings us to another important point that's very valuable. И вот эта тема перетекает в другую важную, актуальную тему. Sometimes Srila Gurudev would tell the devotees, oh, you should remember the pastimes of Krishna when you are chanting. Иногда Шрила Гурудева говорил преданным, думайте о лилах Кришны, когда вы воспеваете. Sometimes he would say, you should chant and think that you are going on Brajmandal Parikrama and visiting different places and remember the pastimes in each place. Иногда он говорил преданным во время воспевания святых имен, представьте, что вы идете на Браджа Мандал Парикраму и посещаете разные святые места. Then at other times he would say, oh, can you remember my grandfather? No, you have never seen him. So if you have not seen Krishna, how will you remember him? So you have to begin with hearing the name. А иногда Гурудев говорил совершенно иное. Он спрашивал кого-то из преданных, ты моего дедушку помнишь? Он говорит, ну нет, я не встречал. Он говорит, вот и я в том же. Если ты его никогда не встречал, как ты можешь его помнить? Вот вы Кришну никогда не встречали, как вы можете его помнить? Поэтому начинайте фокусироваться на звучании святого имени. So this is an example of giving different instructions for devotees in different stages of their spiritual life. Это пример того, как учитель дает разные наставления преданным на разных уровнях духовного развития, на разных этапах. Once one sannyasi, Gurudev asked him to speak. Однажды Гурудев дал слово одному саньяси. And he said, Gurudev has said, that when we chant the holy name, we have to do parikrama in our mind. И он сказал, Гурудев учит, что когда мы воспеваем святые имена, мы должны мысленно совершать парикраму. Гурудев said, stop, I never said that. Гурудев ему сказал, ну остановись, я такого никогда не говорил. He had said it to a certain person on a certain day. Но по факту, but he was not telling, this is what everyone has to do. Гурудев такое говорил, однозначно говорил, но определенному преданному, а не для всех. Поэтому, когда тот заявил это во всеуслышание, Гурудев остановил его, сказал, пресек, нет, я такого наставления не давал. So, Gurudev said, I have told that for a very devotee in a very neophyte stage with an unsteady mind, who when he's chanting, he'll think of all mundane things. So to think of this is better than that thinking of those mundane things. For him, I've told it. Гурудев объяснил, он сказал, я это говорил преданному, который на низком уровне
такой новичок, что его ум забит всякими мирскими мыслями. Mm-hmm. И чтобы отвлечь его как-то от мирских мыслей, я ему посоветовал мысленно совершать парикраму, чтобы лучше, чтобы он думал о духовных местах. So, not only the instructions of guru, but even shastra. И не только это касается наставлений, которые дает гуру, mm-hmm. это касается наставлений, которые дает шастра. Gurudev said that in shastra different siddhantas have been given, and some siddhantas they are necessary for the Kanishtha, another type of siddhanta for the Madhyama Adhikari, another siddhanta for the Uttama Adhikari. Gurudeva объяснял, что шастры преподносят разные сиддханты, потому что разные сиддханты предназначены некоторые для Каништхи, некоторые для Мадьяма, а некоторые для Уттама. This is why it's necessary to be under guidance, otherwise we'll become very confused. Поэтому очень важно быть в Анугати под руководством, mm-hmm. все изучать, иначе мы просто потеряемся. Because we cannot understand which instruction is for which type of person. Мы же не знаем, какие наставления предназначены для какого уровня mm-hmm. и для кого. So, just to summarize this subject. И чтобы подытожить вот эту тему. Just as in Gita, Krishna said, oh, if you cannot do this, then do that. If you cannot do this, then at least do that. Как в Гите Кришна говорит, ну если тебе не под силу это, то делай это. А если это не можешь сделать, ну сделай это хотя бы. Oh, if you cannot be ragatmik, then follow Raganuga. If you cannot follow Raganuga, then follow Vaidhi Bhakti. If you cannot follow Vaidhi Bhakti, at least just go to the temple and bow down. То есть если ты не можешь быть рагатмик, то старайся быть Рагануга. Если быть mm-hmm. Рагануга тебе не под силу, ну строго следуй Вайди Бхакти. Если осилить и Вайди Бхакти не можешь, хотя бы заходи в храм и кланяйся. So there are concessions for people in different stages. То есть есть определенные скидки для людей на разных уровнях развития. For example, if you say to a person, chant and just hear. Если вы кому-то скажете, повторяй эти святые имена и слушайте. Mm-hmm. Now, for advanced devotee, that is very relishable, because Krishna's name is the intense sweetness, more than honey. Для возвышенного преданного это замечательное наставление, потому что для него святое имя, звук святого имени очень вкусный, сладкий. And это сладкий. Amala Harinama Amiya Vilasa, and all the nectarian pastimes of Krishna are coming out from the name. Потому что преданный слышит в этих святых именах, из них исходят все лилы Кришны. But for the neophyte who is affected by the mode of ignorance, then if they try to do this, they can just sleep. То есть для продвинутого преданного это очень интересно слушать, повторять и слушать святые имена, но для неофита это такое трудное, скучное занятие. Он пытается повторять и засыпает под свой бу-бу-бу. So if you stay awake yourself during japa, then you may notice others are sleeping. If you yourself sleep, then you wouldn't know. Те из вас, кто бодрствовали во время джапы, вы, наверное, знакомы с этим опытом. Вы видели вокруг вас некоторые спали. А если вы среди спящих, то вы даже не знаете, о чем речь идет. But of those who are awake, some of them they are remembering their job. Но из тех, кто бодрствует во время джапы, некоторые в это время думают про свою работу. Some are thinking about money. Кто-то о деньгах думает. Some are thinking about some boyfriend or girlfriend. Кто-то о девушках, кто-то о юношах думает. Someone else is remembering a movie that they watched. Кто-то вспоминает киношку, которую он посмотрел недавно. So for this person, better than sleeping and better than meditating on mundane things. Oh, in their mind they should do parikrama and sometimes go to Bansi Bhat, sometimes to Giraj Govardhan, to Dan Gati, Govinda Kund. Бесспорно, для такого человека будет гораздо лучше, чем дремать во время джапы или думать там о своих заботах всяких насущных. Лучше совершать манасик парикраму в уме, мысленно обходить святые места. Sometimes by mind they can go to Terakadamba, where Krishna is milking cows and Radharani is walking from Yavat to Nandagam. Что тогда преданный мысленно может перенестись в Теракадамбу, там где Кришна доит коров, а Радика идет мимо Теракадамбы, направляясь в Нандагаун. And because Radhika, she wants to have a more chance to look at Krishna, so she breaks the string of her pearl necklace and all the pearls fall on the ground. Then she gets down and says, I have to find all my pearls. And while she's looking for her pearls in the dust, she's stealing a glimpse towards Krishna again and again. Радике так хочется задержаться подольше, неподалеку от Кришны, чтобы посмотреть на него.
то она хитро так рвет нить жемчуга шеи, и жемчуг рассыпается, она говорит, ой, ожерелье порвалось, и начинает собирать бусинки в траве, и периодически поглядывая на Кришну. Or the devotee may think, oh, now I've come to Prem Sarovar. Или, например, мысленно преданный может прийти к Прем Сароваре. And there Radha and Krishna are swinging. А Радха и Кришна там качаются на качелях. And the bumblebee is flying around the face of Radhika and she's trying to shoo it away. А шмель постоянно подлетает к лицу Радхики, она пытается отогнать его. And Madhu Mangal came and chased away the bee with a stick. А Мадху Мангал отогнал шмеля палкой. And then he came back and said, Madhusudan has gone and he'll never return. Отогнав шмеля, он вернулся и гордо заявил, Madhusudan покинул нас и больше не вернется. And Radhika heard it all. Krishna has gone. He's also Madhusudan and he'll never return. And she began to cry in separation and faint. Услышав Madhusudan покинул нас, Радика воспринимает это как Кришна Madhusudan. И она мгновенно расстраивается, начинает рыдать. Oh, by the power of the Yavadashray Vritti, that is the power of Mahabhav to spread out, Krishna also fainted. And the Sakis also fainted. Even the parrots in the trees all fainted. Радика погружается в чувство разлуки с Кришной, и сила ее Yavadashray Vritti, вот эти эмоции разлуки расходятся ко всем, кто находится рядом, и все начинают терять сознание. Радика, Саки, Кришна, птицы, которые сидят на ветках там над озером. And after some time, the parrots began to come to external consciousness and began to sing the glories of Radha and Krishna. Первыми приходят в себя птицы и начинают петь о славе Радхи и Кришны. Hearing these glories, the Sakis and Mandris also woke up and began to sing the glories of Radha and Krishna. Слыша эти песни о славе Радхи и Кришны, Саки приходят в себя и присоединяются к птицам в пении. And their kirtan, oh, by that, Radha and Krishna also opened their beautiful lotus eyes. Саки присоединяются к пению птиц, и постепенно Радха и Кришна раскрывают свои прекрасные лотосные глаза. And Radhika looked and saw her own reflection on the chest of Krishna. И Радика, открыв глаза, взглянула на Кришну, на его груди, увидела собственное отражение. And said to her Saki, so this boy is shameless, he's enjoying with another gopi right in front of my eyes. Because she thought it was someone else. И возмущенно, повернувшись к своим подругам, Радика говорит, какой он бесстыжий, прямо у меня на глазах он наслаждается с другой. So like this devotee may think I'm going on parikrama to each place and remember the pastime of each place. Свой преданный может таким образом мысленно совершать парикраму, вспоминая эти все места и лилы. This is better than sleeping or thinking of mundane things. Все гораздо лучше, чем спать во время джапы или думать о мирском. But it is actually not really smaranam, because the devotee has no realization, only they're remembering the words. They're doing the smaran of the words that they have heard from their guru or they have read in Gurudev's Brajmandal Parikrama book. Но вот эта так называемая медитация никак смараной не является, потому что преданный просто вспоминает, он использует память и думает о том, что он слышал от гуру, от других вайшнавов, о лилах, которые произошли в этих местах. So this is better than mundane thoughts. Но все равно это лучше праздных мыслей. It's not real smaran, and there's so much vikalpa there. Это не смарана, и там это продукт викалпы. But there are two types of vikalpa, klishta and aklishta. Harmful vikalpa and not non-harmful vikalpa. Но есть два вида викалпы, клишта и аклишта. Вредная и невредная. So for the devotee in that stage, this vikalpa is not harmful for him. He can slowly make some progress because he's chanting more and the nama bas may begin to come. Для преданного такого уровня такая викалпа не является вредной. Она ему помогает, он может благодаря такой невредной викалпе дольше повторять святые имена. А повторяя святые имена, он очищается и духовно растет. If the devotee increases his chanting a lot, then nama bas little may start to appear. Потому что если преданный повышает количество воспевания, то есть шанс, что появятся проблески нама басы. So when the mind becomes very steady, then easily the beautiful form of Krishna begins to manifest. Но когда ум становится полностью умиротворенным, с легкостью
форма Кришны сможет проявиться в чите. Сила Гурудев used to say, if your mind is wandering, then let your mind wander around Vrindavan. Гурудева говорил, если ваш ум блуждает, пусть он лучше блуждает вокруг Вриндавана. But if your mind is not wandering, then you will experience that the name of Krishna is very sweet, and soon his form appears. Но если ум уже не бродит, то у вас будет шанс вкусить, прочувствовать сладость имен Кришны, и вскоре тогда уже начнут появляться реализации. Then the devotee, sometimes they're chanting, they'll stop chanting for a moment and sing some prayers describing the Rupa Madhurya of Krishna. И форма начнет проявляться. Тогда преданный может иногда приостанавливать воспевание джапы и пропеть или произнести какой-то стих, прославляющий форму Кришны. Кастури тилакам лалата патале вакшастале гоустубам насагре барамоктикам баракартале вену кариканканам сараванге харичанданам сулалитам канте чумуктавали Гопастри паривестито виджаяте Гопала Чудамани. О, Гопал Чудамани, crest jewel of all coward boys. О, Гопал Чудамани, сокровище, жемчужина среди всех пастушков. О, decorated with a kasturi tilak. Украшенный тилака из мускуса. And bangles on your wrists. And pearls on a necklace around your neck. Your body is smeared with sandalwood paste and you're holding a flute. На шее покоится прекрасное жемчужное ожерелье. Такое тело умощено сандаловой пастой. В руках ты держишь флейту. Oh, and surrounded on all sides by a very beautiful gopikas who are the embodiment of love. И со всех сторон ты окружен своими возлюбленными гопи, которые являются олицетворением любви. And then devotee goes on chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, and relishing that sweet Rupa Madhuri. А затем преданный продолжает повторять святые имена, вкушая сладость Рупа Мадури. Канака Джалада Гатро, Нила Сонабджанетро, Мрагавара Балабало, Малати Кундамало, Тарла Таруна Вешо, Нила Питамбарешо, Сварани Британи Кунджи, Радика Кришна Чандро. Oh, I remember beautiful Radha Krishna in a Kunj. She is shining like molten gold, and he is shining like a fresh rain cloud. Я помню прекрасных Радху Кришну, а Радика сияет как плавленное золото, а Кришна сияет как свежая грозовая туча. Oh, Radhika's eyes are bluish like Krishna, and Krishna's eyes are reddish with intoxication of brain. Глаза Радики они синие. Голубые, как Кришна, а глаза Кришны, они покраснели от любви. Krishna is wearing a garland of soft white kunda flowers, and Radhika is wearing a garland of soft white malati flowers. На Кришне гирлянда из маленьких белых цветов кунда, а на Радике гирлянда из цветочков малати. So in this way, the devotee will chant and remember the holy names. Таким образом, преданный медитирует и воспевает святые имена. When he becomes more advanced, then he'll remember the verses of Srimad Bhagavatam as they are presented by Srila Sanatan Goswami Pad in his Bhakti Rasayan. Когда преданный повзрослеет духовно, он будет уже повторять иногда стихи из Бхакти Расаяны Шрилы Санатана Госвами Пада, стихи сборник шлок из Шримад Бхагаватам. So each verse describes sometimes the cows and the trees and the rivers of Vrindavan. Эти разные стихи описывают некоторые природу Вриндавана, некоторые реку, животных, птиц. Sometimes the love of Nanda and Yashoda. Иногда прославляется любовь Нанды или Яшоды. Sometimes Krishna and the cowherd boys. Иногда стихи описывают Кришну и пастушков. Gradually it comes to the verses about Krishna and the gopis. И постепенно подходит к куплетам, которые описывают шлокам, которые описывают Радху, гопи и Кришну. How gopis express their love for Krishna, how Krishna expresses his love for gopis. То, как Кришна выражает свою любовь к гопи, то описывает то, как гопи выражает свою любовь к Кришне. And the verses of Uddhav, when he saw the separation of Srimati Radhika when Krishna went to Mathura. Также стихи, описывающие слова Уддавы, его впечатление, которое он получил от состояния Радики, ее чувств разлуки, в
которых он застал ее, когда он приехал от Кришны из Матуры. So sometimes the devotee will do this, that is called mantra upasana mai. То есть преданный совершает мантру упасана майи. That is to remember one verse and then sink deeply into that verse. Maybe for hours or days or months. Памятует какой-то определенный стих и погружается в него, может, на полчаса, на час, на много часов, может, на целые дни, недели или месяцы. Srila Gurudev told me, I did not study so much, because when I read one verse, then I become lost in that for 6 months. Сам Гурудев мне говорил, что я мало учился, потому что каждый раз я приступаю к изучению шастры, я начинаю читать стих и погружаюсь в него, теряюсь в этом стихе на много месяцев. Mm-hmm. So mantra maya upasana means the meditation on one pastime in one place with one set of associates. Мантра маю упасана заключается в медитации на стих, mm-hmm. который описывает одну зафиксированную лилу в одном зафиксированном месте с определенными участниками. And by being absorbed in that, realization manifests. And later you may remember another verse and another realization will come. And on another day you remember another verse and another realization comes. Each one of the realizations of these different mantrupasana mayi lila pits is like a flower. It's like picking one flower. И погруженность, вот этот обеж, погруженность в определенный стих приносит плоды в форме реализации. А потом, через какое-то время, преданный медитирует, совершает мантру майя упасана, медитацию на другой стих, и тот дает плоды в форме реализации. И как будто бы преданный срывает цветочки, вот один за другим он собирает эти цветы откровений. And after some time, as your meditation goes deeper, all these flowers will come together and make a garland. And the lilas will flow from one lila to another, and it will become swarasiki upasana. А со временем и опытом из этих гирлянд, из этих цветов удается свить гирлянду. То есть все эти отдельные лилы, мантра майя упасана, потом они соединяются вместе, как звенья, и получается медитация на сварасики лилы. So that сварасики лила is going 24 hours a day, and that is also called nitya lila or astakalya lila. Это сварасики лила, это то, что называется Аштакалия лила, нитя лила, то есть это лилы, вот эти 24 часа в день, они продолжаются, продолжаются. And in that stage one can serve Radha Krishna following in the footsteps of their associates. И уже на таком уровне медитации преданный может участвовать в лилах Радхи Кришны, служить им под руководством их спутников. So these are the stages. Вот это этапы. It has to be real inside, not only some imitation in the mind. Но это должно быть настоящим, это должно воистину происходить внутри, а не просто быть имитацией ментальной какой-то. But not understanding any bhakti tattva at all. Very neophyte devotees, they read a book and think, oh, now I'll remember the Swarasiki lila. Even one flower they did not pick yet, but they want to make a whole garland. Ну так получается, иногда преданные полные неофиты, они берут какие-то сокровенные духовные произведения, начинают зачитываться сокровенными лилами и думают, что они на них медитируют. Они еще ни одного цветочка мантра майя упасана не собрали, они думают, что они уже увешались там этими гирляндами аштакали лилы Рады и Кришны. So there are many such proud fools who don't know any bhakti tattva and are imitating. И много таких горделивых глупцов, которые вообще бхакти таттвы не знают, но вот они такие имитаторы. Now, Srila Gurudev explained that when Sanatana Goswami has spent so much time in bhakti rasayan explaining mantrupasana mayi, when he's explaining this, it's not because the mantrupasana mayi is his goal. И Гурудев объяснял, что в бхакти расаяне, когда Шрила Сананда Госвами подописывает мантру майя упасана, это не является его целью. But these are the sopana. That means these are the steps which are leading to the goal of Swarasiki Upasana. Но это ступеньки, по которым преданный может зайти на уровень Сварасики Упасаны. So one will have to go through that stage. You cannot omit it. Or try to go around it. То есть это этап, который необходимо пройти, невозможно там его перескочить. Now, if we come back to the beginning of our discussion today about
the importance of archan to support one's chanting of the holy names, whether it's a deity or, for example, the Seva Kunj painting was installed by Krishna, by Gurudev, and worshipped exactly the same as a deity in Seva Kunj. Но вернемся к началу этого обсуждения, когда мы говорили о важности арчаны, будь это арчана по отношению к божествам или к картинам духовным, таким как Сева Кунджа. И помните, что Шрила Гурудева установил Сева Кунджу как божества, то есть Сева Кунджи поклоняются, проводят пуджи, арати и так далее. So the neophyte may not understand, but the matter of fact is that when Sri Guru engages us in the service of the deities of Radha and Krishna, that is the very preliminary, very rudimentary beginning of the mantra upasanamayi, the meditation on the Vrindavan yoga peat. То есть неофит этого может не понять, но когда Шри Гуру задействует нас в арчане, в служении божествам, это такой самый изначальный, такой зародышный этап мантрамай упасаны. То есть такой в грубой форме, упрощенной, примитивной, но все же это уже зародыш вот этого процесса. Now, another question was included in this question of Lila Madhuri. Еще один вопрос был составляющей частью вопроса Лила Мадури. And that was about remembering what to remember while remembering the Gayatri mantras. То есть о чем думать во время памятования Гайтри мантр. So one should remember as instructed by Sri Guru at the time of initiation. То есть нужно вспомнить наставления Шри Гуру, какие наставления по этому поводу давал Гурудев вам во время дикша посвящения и следовать его наставлениям. And also, if a devotee has come to the fifth samskar of diksha, then they engage in the service of the deity. И если преданный уже достиг вот этого пятой самскары дикши, то он уже служит божествам. Then there are some mantras that one says before serving Radha and Krishna. То тогда ему нужно уже изучать мантры, то есть существуют мантры, которые произносят до служения Радхи и Кришне. Тадо бриндаванам дайат праманандаваданам калинди калола санги марути сейвитам нана врикша сандайс нана лата пушпа лата врикша сандайс чамандитам коти сурья самабасан вимукта татса тарангакай. Means that, oh, Vrindavan is full of joy. В этой мантре сказано, что Вриндаван преисполнен блаженством. One should meditate on that Vrindavan. То есть в Вриндаване царит радость. Калинди джала калола, and the Yamuna river is flowing. Во Вриндаване царит радость, надо медитировать на этот Вриндаван. Вот там течет река Ямуна. Санги мару тасевита, and there's beautiful gentle breezes blowing. Дуют такие приятные ветерки там. Нана пушпа лата бадха, and the trees are covered with beautiful flowers and creepers. Цветы украшены прекрасными цветами и лианами. Вркша сандай стамандитам, коучи сурья самабааса. And the whole of Vrindavan is shining like 10 million suns. Весь Вриндаван сияет, как 10 миллионов солнц. Вимукта саттаранга кай. And there is no hunger, thirst, illusion, fatigue or anything there. Там нет. Material. There are no six whips of the material energy. They are absent fully from that realm. И там отсутствует шесть кнутов материального бытия. Там нет ни голода, ни жажды, ни усталости, ни невежеств, ни заблуждения. So other mantras are there, and that is part of the archan. И есть другие мантры. Вот это составляющая арчаны. So one should try to remember according to the direction of the archan padati. Поэтому следует памятовать в соответствии с предписаниями инструктажа по арчане, арчана падати. It is not real smaran. It is it is part of archan. Not the anger of bhakti smaran, but the anger of bhakti called archan. И это не является смараной, это составляющая арчаны, другая анга. It is not рагануга бхакти. It is in Vaidhi Bhakti. Это не является Рагануга Бхакти, это уровень Вайди Бхакти. But Vidhi Maga Ratha Jani Swadhinatra Ratna Dhani Raga Maga Karna Pravesh means that those who follow Vaidhi Bhakti carefully under the guidance of Raganuga Guru
they will enter into Ragamarg. Но те, кто строго практикует Вайди Бхакти под руководством Рагануга Гуру, они смогут со временем перейти на уровень Рагамарга, спонтанного преданного служения. So in the, at the end of Bhajan Rahasya, there Srila Bhaktivinoda Thakur has given a Sankshipt Archana Paddhati, just the very basics of puja that a devotee can practice every day. В приложении Bhajana Rahasya Bhaktivinoda Thakur дает краткое пособие по арчане, то есть тому, mm-hmm. что преданный с легкостью может осуществлять ежедневно. Beginning with the meditation on the Panchatattva. Начинается с медитации на Панчататву. Who are on a raised platform in Navadvip and sitting down from them, Gurudev is there. Что Панчататва стоит на возвышении в Навадвипе, а Гурудева сидит ниже, уровнем ниже. So first there is the worship of Sri Guru with 16 articles. Сначала идет поклонение Шри Гуру 16 парафиналиями. Then one should remember Guru Mantra and Guru Gayatri, and then after that, Sri Man Moktika Bhara Chikaram Susmayar Chandrananam. There's mantras for remembering Chaitanya Mahaprabhu dancing. Потом Гуру Мантра, Гуру Гайтри памятуется, и затем есть мантры памятования о том, как танцует Гауранга Махапрабху. And then the process of worshipping Gauranga Mahaprabhu with 16 articles. Потом процесс поклонения Гауранге Махапрабху 16 парафиналиями. And the, then one should remember Guru Mantra and Guru, sorry, Gaura Mantra and Gaura Gayatri. Потом памятование Гаура Мантры, Гаура Гайтри. Then after that, there is the Archan of, there is a meditation on Vrindavan and the Archan of Radha Krishna. Потом памятование Вриндавана, Арчана Радхи и Кришне. Then one remembers Gopal Mantra and Kam Gayatri. Потом Gopal Mantra, Kam Gayatri. Mm-hmm. And then one takes a Charanamrita and. Потом преданный почитает Чаринамриту. So you can see this a very beautiful parity, very brief, because Archan can be very elaborate and take for the whole day. So Srila Bhaktivinoda Thakur has given a very condensed form that can be done in a short amount of time. But it will very much support the your chanting of the holy name in the early stages. То есть арчана может быть очень сложной и занять целый день, но Шрила Бхактивинода Такур взял вот эссенцию, выдал эссенцию арчаны, то есть самое актуальное, полезное для практики преданного, которое вот эта арчана будет поддерживать его остальные анги бхакти. So though this is the beginning stage, but actually many devotees, they're not qualified even for this beginning stage. So for them, just chant Hare Krishna and be happy. То есть кажется, что это вроде такой подготовительный этап сам по себе, это арчана, но многие не готовы и к этому. То есть и для них тогда лучше фокусироваться на воспевании Hare Krishna Махамантры. And then those who are very serious and dedicated, they can learn all these things from their Gurudev. Для тех, кто серьезно относится к своей духовной жизни, они могут изучить все вот эти мантры, арчану под руководством Гурудева. Now come to the next question from Navita. Переходим к следующему вопросу от Навиты. She says, is it correct to think in the following way, that the aprakrita prana descends from the spiritual world and it comes to one's heart through Sadhguru, and so his actual living physical presence is Sadhu Sangha? Она спрашивает следующее. Правильно ли думать следующим образом, что апракрита прана спускается, не сходит из духовного мира через, в сердце человека, типа, через Садхгуру? И в его присутствии, быть в его присутствии Садхгуру есть Садху Санга. Yes, yes, absolutely. This is why a neophyte very often they don't understand the importance of Sadhu Sangha. They think, oh, by reading books and watching videos, listening to tapes, then I'll get everything. Да, это так и есть. Вот обычно ошибка неофита заключается в том, что он думает, зачем мне Садху Санга? У меня есть книги, есть видео, есть аудиозаписи. Какой смысл проводить время там в общении? Mm-hmm. Что я получу из этого общения? So we should read the Shastra and listen to the recordings of our Guru Parampara. We should do it. It's important. But the transmission of Swarup Shakti will come live. Да, конечно, важно слушать лекции, записи, книги, читать Гуру Дева, но
вот эта трансляция Сварупа Шакти происходит только при живом общении. Mm-hmm. Just like if you can make a recording of a crackling fire, but if you are cold and you turn it on, you will not feel the heat. То есть вы можете сделать запись у бушующего костра, там сделать аудиозапись или даже видео. И, но если вам будет холодно позже, вы включите эту запись, от этого теплее вам не станет, что вы слышите, как so, там. In the same way, there's a fire of separation from Radha and Krishna in the heart of the sadhu. And when we come close to him, then we feel the heat of that fire of separation. Аналогичным образом, в сердце садху всегда бушует пламя чувств разлуки с Радхой Кришной. Когда мы приближаемся к садху, мы начинаем чувствовать вот этот жар из его сердца. Mm-hmm. Он затрагивает и наше сердце. So, then, the, we can say that Srila Rupa Goswami in Upadeshamrita has said, Tadati pratikrinati goyimakiti prichati bhungte bojayate chaiva sadvida priti lakshanam. There are six exchanges of love with the Vaishnava. Упадешамрита и Рупа Госвами описывает шесть видов обмена любви с вайшнавами. To give something, to offer something to that Vaishnava and receive something, some prasadi, some used item from him. Мы дарим что-то вайшнаву и старшему вайшнаву и от него получаем прасади, то есть что-то, с чем он пользовался. To reveal one's heart in confidence and hear some confidential discussion. Мы делимся чем-то сокровенным, открываем свое сердце и в ответ получаем какие-то сокровенные наставления. Or to prepare some prasadam and give to the Vaishnava and then in return receive his remnant. Готовим прасад, угощаем вайшнава и взамен получаем остатки его. So, Rupa Goswami has written about these six exchanges of love because these are six ways in which the Swarup Shakti, Bhakti in the form of Aprakrita Prani is transferred from the liberated, realized soul to the conditioned soul and makes him also liberated and realized. Rupa Goswami описал эти виды обмена любви именно потому, что посредством вот этих взаимодействий исходит Апракрита Сварупа Шакти. Mm-hmm. Через этого старшего вайшнава, возвышенного вайшнава, и мы тоже получаем возможность возвыситься. So then the next part of the question is that when this aprakta pran comes to us, it makes the vishesh sanskar, strong impressions. И дальше она задает вопрос, что когда эта пракрита прана приходит, она оставляет в сердце глубокую, особенную самскару. So the question is, if the, we are not in sadhu sangha or Sri Guru departs from this world, then these intense impressions, they're not growing anymore because we're no longer receiving the aprakrita pran. Значит ли это, что когда гуру, что когда мы не в sadhu sangha, то не происходит роста этих, эти самскары не пускают глубокие корни, потому что апракрита прана не действует на нас. So can we get these impressions from recordings or from the dharma or videos or does it have to be a living association? Если мы вне саду санги или наш гуру уходит из мира, то можем ли мы получить эти особенные вещи самскары, читая шастру или посещая дхаму, mm-hmm. или слушая классы, записи? So this spiritual nourishment comes only from living association. There is no substitute for that. Вот эта духовная подпитка происходит только во время живого общения. Mm-hmm. Нет замены этому. And that is not a fact that everyone wants to acknowledge. И не все готовы признать этот факт. Mm-hmm. But our acharyas, you can see in their prayers, oh, Krishna Saitoma Krishna Dite Para. Hmm? Oh, Vaishnav Thakur, Krishna is yours, you can give him to me. Amito Kangala, I'm a beggar, I have nothing. So I'm running after you, crying, Krishna, Krishna. So how Srila Bhaktivinoda Thakur has expressed his intense desire for sadhu sangha and his own humility as being bereft, having no chance and no hope without such association. Но все же наши ачарьи озвучивают эту идею снова и снова,
Например, о Вайшнав Такур, Кришна, это твоя собственность, ты можешь поделиться им со мной, и я, как нищий попрошайка, мчусь вслед за тобой, жажда твоего общения. То есть Бхактивинод Такур показывает, с каким энтузиазмом мы должны жаждать в общении с чистым Вайшнавом. In Srimad Bhagavatam, you can see that the Prachaitas, they were doing their sadhan for hundreds of years, and finally the Supreme Lord appeared before them and offered them a benediction. And they said, oh, we only want one moment association with the pure Vaishnava. Tulayana levana api na swagam na pavabhavam bhagavat sangi sangasya matyanam kimutashisha. We don't want liberation. We don't want yoga siddhis. We don't want anything. We don't want to go to heaven. Just give us one moment's association with the pure Vaishnava. Есть этому пример в Шримад Бхагаватам прочеты, они медитировали в течение там, сотен лет, и когда Господь наконец-то явил себя и был готов одарить их благословением, они сказали, что нам ничего не надо, никаких благ, никаких даров, никаких райских, там, райского бытия, мы жаждем хотя бы мгновения общения с саду. So just consider it. They are standing in the presence of God Himself. But they're saying, please give Sadhu Sangha. Why? Because God does not have bhakti for Bhagavan. He does not have bhakti for Himself. So your devotion for Him will not be increased. It will be increased by associating with His devotees who have more bhakti than you. By that you will develop more bhakti for Him. Задумайте над этим. Сам Верховный Господь стоит перед ними. Что они у него просят? Они просят у него возможность хотя бы мимолетного общения с саду. Почему? Потому что у Господа нет бхакти к самому себе, любви такой к самому себе. Поэтому у него мы не можем научиться, как должным образом любить его. А вот у его преданных, у тех, у которых гораздо больше любви к нему, чем у нас, у них мы можем многому поучиться. This is why Lord Shiva has said, Aradhananam sarvesham Vishnu aradhanam param tasmat parataham devi tidyanam samachanam. Of all types of worship, of various forms, devatas and whatever, the best is the worship of the Vishnu, the Supreme Lord. И поэтому Господь Шива говорит, из всех видов поклонения, дева там, кому бы то ни было, поклонение Вишну – это наилучшее. But superior to worship of the Supreme Lord is the worship of His devotee. Mad bhakta pudya abhyadika. Но поклонение преданному Вишну – это нечто, что превосходит даже поклонение самому Вишну. So we sing these bhajans. Oh, hey, Vaishnava Thakur. Krishna Tse Toma, Krishna Dite Pa, Tomara Shakati Ache, Amito Kangal, Krishna Krishna Boli, Daitava Pache Pache. We sing these songs, but we have to sing them from the heart and realize what is being expressed here. Мы поем все эти песни, но опять-таки возвращаемся к тому, что важно все петь осознанно, все баджаны, киртаны, чтобы проникнуться этим духом, которым наполнены эти песни, тем настроением, которое ачарьи вложили в них. I think that most devotees are familiar with the verse Satam Prasangan Mamavirya Sambido Bhavanti Ritkana Rasayana Kata. That in the association of pure devotees, the Harikata has great power. Думаю, большинство преданных знакомы с этим стихом, который говорится, что в общении в саду Санги Харикатха обладает мощью. And here the word virya means shakti. And samvidaha means samvit shakti, Krishna's internal potency that reveals His divine form. Мощь, то есть вирья. And qualities. Everything about the spiritual world is revealed by the samvit shakti. Самвидаха – это самвит шакти Шри Кришна. Что это за мощь вирья? Это вот эта способность дать знания обо всем, о духовном мире, о спутнике Господа, о нем самом. So that is one aspect of the aprakrita pran, one vritti of the bhakti shakti. Это одна из вритти бхакти шакти, апракрита праны. So this verse is Shraddha Rati Bhakti Anukamishyati. As one goes on hearing in association, one develops faith and then bhav bhakti, that is sadhan bhakti, bhav bhakti, and then prema bhakti. Таким образом, общаясь в саду санги, человек может пройти все эти этапы: садхана бхакти, бхава бхакти, према бхакти. So if we don't have sadhu sangha, then you have to cry.
Если нет саду санги, что делать? Рыдать. О, Гуру Дев, о, Махапрабху, о, Нитянанда-прабху, о, Кришна, please give me the association of your devotee. Рыдать, молиться, Гурудева, Махапрабху, Кришна, позвольте мне, дайте, предоставьте мне эту возможность общения со своим чистым преданным, пожалуйста. And those of us who've had some sadhu sangha, some deep impressions have come, but we have not fully discovered them. И также тем из нас, кому посчастливилось иметь возможность прошлой саду санги, у нас остались очень глубокие самскары, но они еще не полностью изучены нами, исследованы. So this is the, when there's separation, this is digestion time. То есть когда наступает период разлуки, это период переваривания. We should try to follow and realize what we have been given, and then, oh, Krishna will arrange and Vaishnavas will arrange again sadhu sangha and to receive more nourishment. То есть нужно вот этот период использовать как перебирать свои сокровища, которые уже были получены, восхищаться ими, благодарить за них. И видя наше чувство благодарности и желание снова получить больше сокровищ, тогда Гуру, Кришна, они ответят взаимностью и дадут нам следующую возможность общения с саду. So on this spiritual path, there is no room at all for pessimism, only optimism. В духовной жизни нет места пессимизму. Тут только должен быть оптимизм. Now, one thing is this, that all shakti is in the name. Нам намакари бауда нидже сарва шактиш. Также нужно помнить, что вся шакти заложена в святых именах. But the problem is that we commit offenses to the name, so we don't experience that shakti. Но проблема в том, что мы наслоили столько оскорблений уже, что мы не чувствуем этой шакти, мы не воспринимаем ее. So in Srimad Bhagavatam it is said, Nashta Praishu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya. By serving the book Srimad Bhagavatam and serving the devotee Bhagavatam every day or as regularly as possible, then the Abhadra, that means actually Namaparads, the effect of Namaparads is gradually destroyed. So Abhadra, но посредством ежедневного или хотя бы регулярного служения книги Бхагават, Шримад Бхагаватам и преданному, Бхагават преданному, тогда мы, у нас появляется возможность избавиться от этих, сжечь эти аппаратхи, эти последствия. So when the devotee is free from Namaparad, then the Aprakrita Pran will come out from the Harinam Prabhu. Потому что когда отступят аппаратхи, когда они отработаны или прощены, то тогда Апракрита Прана проявится из святого, вот эта мощь Шакти Кришны проявится из святого имени. When they're chanting Harinam, they will see Srila Bhaktivinoda Thakur and Srila Vishnuchari Thakur, Srila Rupa Goswami. They have association. Тогда у преданного будет уже саду санга, он будет видеть ачарьев, гуру джан своих, гуру парампару, Рупу Госвами, Шрила Бхактивинода Такура во время повторения святых имен. But even those devotees, they also cry and say, "I want sadhu sangha." Но даже такие преданные, удачливые, они все равно будут рыдать и жаждать живой саду санги. Once I was with Srila Gurudev alone in his room, and he was very old at that time, and he just looked at me, and his eyes were had very grave and full of desire. Said, "I want sadhu sangha." Однажды я был в комнате у Шрилы Гурудева, мы были там вдвоем, и Гурудева уже был в преклонном возрасте, и он взглянул на меня таким... He was about 86 years old. Уже было 86, и он взглянул на меня таким серьезным взглядом, наполненным рвением, он сказал, я так хочу саду сангу. So, Srila Gurudev gave a beautiful example. You know that Mahaprabhu instructed Srila Rupa Goswami, Mali hoi se bij kore aropan. That when you receive the Bhakti Lata Bij, you have to become a gardener and plant that seed in your heart, Shavana Kirtana Jale Kare Sinchan, and then give water of hearing and chanting every day. Шрила Гурудева приводил красивую иллюстрацию, что когда Махапрабху давал наставление Рупи Госвами Паду, он объяснил ему, что когда ты получил в сердце Бхакти Лата Биджу, семя Бхакти Латы, то следует стать заботливым садовником и ухаживать за этим семенем, поливать его,
чистой водой, шраваны, киртаны. So the Bhakti Lata Beach is Krishna Seva Basana, the samskar, the impression that I want to serve Krishna. Что такое Бхакти Лата Биджа? Кришна Сева Васана. Желание, это самскара, определенное желание служить Кришне. So you have to give water every day so that it will grow. Но это семя надо поливать регулярно, ежедневно, чтобы оно прорастало. So that is the hearing and chanting. И это совершается, вот эта вода, это шравана и киртана. But when a devotee is in the junior stage, his water is not pure. Но, к сожалению, для преданного на низких этапах духовного развития, его вода нечистая. If you give contaminated water to a plant, it will not grow healthily. Если вы будете растения поливать грязной водой, загрязненной, то они не будут здоровыми. So you have to give pure water. Вода нужна чистая. But that pure water is not with you. Но у вас нет большинства этой чистой воды. That means we go to pure Vaishnavas and do sravanam and receive the pure Harikatha from them to water our seed of devotion. Тогда следует бежать к колодцу уст, лотосных уст чистого вайшнава, который своей катхой, своим киртаном польет нашу бхактилата биджу. Now Gurudev gave an example that if what happens if there's a drought, no water. Гурудев приводил пример, говорит, что произойдет, если наступит засуха и нет воды. So during a drought, all the small bushes and herbs and grass, they all dry up. Во время засухи все мелкие растения, там кустики, травинки, цветочки, они вымрут. Mm-hmm. They become yellow. Они пожелтеют, завянут, начнут вымирать. But this very huge tree is still fully green. Но огромные взрослые деревья, они будут оставаться зелеными. Шрила Гурудев asked why. Гурудева спросил нас, а почему? And he gave the answer that if the water is not poured on the small plants, they will dry up. But the tree has very deep roots in the ground, and if there's no water from coming from outside, then the tree will soak up the water in an invisible way from under the ground through its roots and be nourished in that way. И Гурудева задал вопрос и сам ответил на него. Он сказал, потому что вот эти мелкие растения, как только они не получают воду извне, они начинают вымирать, они увядают. Но у деревьев такие глубокие корни, они их пустили так глубоко в землю, в недра земли, что даже когда нет воды снаружи, они эту воду найдут под землей. So the Kanishta Adhikari and the Madhyam Adhikari also, without Sadhu Sangha, they'll slowly dry up. Kanishta и Madhyam Adhikari, они потихоньку завянут без Sadhu Sanghi. But the Uttam Adhikari has deep roots and he'll chant and experience the Aprakrita Pran, the Samvit and Ladini manifesting internally from the power of Harina. Но Uttam Adhikari, так как у него глубокие корни, он насытит себя воспеванием святых имен, и из них он будет получать апракрита прану, даже когда у него нет внешней саду санги. Now, let's consider if a person had some sadhu sangha, but now they don't have that opportunity. Но что произойдет с человеком, у которого раньше была возможность саду санги, а сейчас нет возможности саду санги? What should they do? Что делать такому преданному? They'll have to be very careful. Такому преданному надо быть предельно осторожным. Because they've received some impressions, but if they don't take care of them very carefully and try to go deeply into them, they'll become covered over gradually with. То есть очень важно, у этого преданного уже есть важные самскары, но он уязвим, потому что он не получает подпитки, защиты, и постепенно, если он позволит себе погрузиться больше, тянуться к мирскому, то вот эти духовные самскары будут покрыты уже опять новыми мирскими самскарами. So, when we are not in sadhu sangha, this is not an excuse to not do sadhana. This is a time where it's more essential to be very, very careful and very precise in all of one's practices, hearing, chanting and remembering, not commit any offenses. And in this way, try to be absorbed in those impressions that we've received. Поэтому те периоды жизни, когда у нас нет возможности саду санги, это не предлог для того, чтобы расслабиться в садане, а наоборот, это такое
экстремальная ситуация, где надо быть очень бдительным и осторожным, как будто бы едем по гололеду, и надо, наоборот, усиленно фокусироваться на своей садане и всеми силами избегать всего, что вредоносно для бхакти. So that separation time, it's is healthy in the sense that it makes us become very careful and attentive. То есть, вот, very cautious. То есть вот эти периоды засухи, невозможности быть в саду санги, они полезны, они дают нам возможность быть начеку, быть бдительными, быть очень осторожными. And the desire for sadhu sangha grows more and more, so then the next time we have association, then we can receive more benefits than ever before. Because we are more careful and more eager. И если мы осторожны, бдительны и серьезно относимся к своей садхане, то будет больше рвения саду санги. И когда наконец-то эта возможность придет в нашу жизнь, тогда мы больше и извлечем из этой саду санги, потому что мы научились быть осознанными, внимательными, осторожными. И мы почерпнем еще больше духовного блага. So, try to go very deeply into the books of Srila Gurudev. Gurudev has given so much, such a treasure. It's actually in one life even, it's impossible to taste it all. Гурудева подарил нам столь такое наследие в форме книг, что даже целой жизни не хватит на то, чтобы достойно изучить их. Поэтому погружайтесь в изучение книг Шрилы Гурудева. And when the chance comes, as soon as possible, run to the high-class sadhu sangha. А как только появится возможность саду санги, мчитесь туда бегом, руки в ноги и в саду сангу бегите. Try to be absorbed in fulfilling the manobishta, the innermost heart's desire of Gurudev by serving his mission in this world. Ноги в руки. То есть фокусируйтесь, поставьте своей задачей участвовать в исполнении манобишты, то есть миссии Гурудева. And посвятите своему эту жизнь. If you are sincere, you will see how everything will turn out in the perfect, beautiful way. Если вы искренне, вы увидите, что все получится, все будет замечательно. So now I'm coming to the next question from Drishta Prabhu. From North Carolina. Третий вопрос от Дришты Прабху, Северной Каролины. He's saying that Srila Bhaktivinoda Thakur writes in Chaitanya Shikshamrita that the soul's incompetence and his disrespect for the Lord is the cause of his bondage to the material world. Пишет, Бхактивинода Такур пишет в Чайтанье Шикшамрите, что некомпетентность души, неуважение к Богу является причиной обусловленности души в материальном мире. And but earlier in Chaitanya Shikshamrita he says that the Atma is tatastha and was never actually actively a part of the Lord's spiritual world. So the soul had no relationship, active relationship with Krishna before. Но ранее Бхактивинода Такур говорит, before being in bondage, говорит, что душа татастха, и поэтому она никогда не была частью духовного мира Господа. So the question is, how can the soul disrespect Krishna if he never knew Krishna? И возникает вопрос тогда, каким образом душа может выражать неуважение к Кришне, если у нее никогда и не было отношений с Кришной? So these kinds of questions come about very often due to inaccurate translation. Такие вопросы часто возникают из-за нечеткости переводов. If you read the original Chaitanya Shikshamrita, the words, it's not said that the soul is because he's incompetent and because he's disrespectful that he's in the material energy. It doesn't say this at all. То есть часто вот такая путаница возникает из-за неправильного перевода. Если вы прочтете оригинал Чайтанья Шикшамриты, вы увидите, что там нет таких слов, как некомпетентность, неуважение со стороны души. What is mentioned here is that the soul is not samartha, that means capable of serving Krishna in the spiritual world, because he is not absorbed, he has not received
the Swarup Shakti. He's not Swarup Shakti Anugrahit. Там говорится про слово самарта, что там говорится, что душа не способна служить Богу, Богу в духовном мире, потому что она не стала Сварупа Шакти Ануграхит, не попала под руководство, под поток Сварупа Шакти. So the jiva is asamarta, he is not capable. But it's not the same as the English word incompetence. Incompetence is like someone, they have a job and they don't do it very well and they keep making mistakes. It doesn't mean incompetent in that way. It means incapable. That means that he is not Swarup Shakti Anugrahit. То есть слово самарта, то есть душа по факту асамарта, неспособная служить Богу. Но это не значит, что это некомпетентное. Некомпетентное — это какой-то олух, который на работе постоянно совершает ошибки и портачит все. Вот это некомпетентность, что не исполняет то, что он должен. А душа просто асамарта, не способна. And the word disrespect has been translated from the Sanskrit or Bengali Bhagavad Vimukata, that his face is turned away from God. Они перевели на английский неуважение от из слова вимукота. Вимукота, что душа отвернулась, то есть не смотрит на Бога, смотрит в другую сторону. He's indifferent to God. То есть он равнодушен к Богу. He's indifferent to the very idea of God. Он равнодушен к самой идее существования Бога. So that's not the same as knowing him and then disrespecting him. То есть это совсем другое, то есть быть равнодушным из-за незнания и непонимания — это немножко другое, чем быть неуважительным. So the question itself brings up the topic about that if we want to understand Gaudiya Vaishnavism, we cannot just read some English translation or whatever, Spanish or German, Italian, Russian. То есть сам по себе вопрос наводит на мысль следующий вывод, что если мы серьезно относимся к идее изучения бхакти, гаудия вайшнавских бхакти татв, мы не можем полагаться просто на чтение книг, будь они на английском, на русском, итальянском, испанском. Because a word in Sanskrit or Bangla is in the context of Gaudiya Vaishnava discussion is a technical term and it refers to a particular concept. But the same word just translated into English doesn't mean the same thing. То есть, потому что возникнут множество проблем при препятствии в форме вот перевода, так как изначально санскритское слово — это определенный термин, который означает очень многое в контексте седанты, а уже английское слово не является термином, не несет такой значимости, весомости, и потом возникает всякая вот эта путаница, неразбериха. And so it doesn't mean that this teaching cannot be expressed in other languages. It can be expressed in every language. But what it means is that you have to exactly define the terms. То есть это не значит, что мы не можем донести эти идеи философские на разных языках. Их можно донести, но важно определиться с лексиконом. То есть нужно определиться с терминами, которые мы будем использовать. Otherwise, there will be a complete misunderstanding. Иначе будет просто путаница. So, that's true in every field. Every field of knowledge has its own terminology. Это касается любой сферы знаний, потому что в каждой науке, в каждой сфере знаний есть свой лексикон, терминология. For example, if you have a computer and you use a mouse, then if you write about this, someone could translate into another language and say that you were using a small rat. But yes, a mouse is a small rat. But in this context, mouse does not mean small rat. It means some tracking device for the computer. То есть вы можете писать эссе про то, как вы используете компьютер и пользуетесь компьютерной мышкой. Кто-то переведет на другой язык, что вы используете маленькую крыску в вашей работе. И да, мышь по факту это как маленькая крыска. Но не в данном контексте слово «мышь». То есть вот так возникает множество неразберихи. So, this is why Rupa Goswami has written Bhaktira Samrita Sindhu and Ujjwala Nilamani. And these are called Paribhasha Shastra.
That means scriptures which give precise definitions. И поэтому Рупа Госвами написал Бхакти Расамрита Синду и написал Уджвала Ниламани, и эти книги называются Парибаша Шастра, то есть это сборники определений Гаудия Вайшнавской науки. Because if we translate the word bhakti as devotion, then it really doesn't mean anything specific. Даже само слово, because everyone has a different idea of what the word devotion means. Даже если само слово бхакти перевести как преданность, то мы тут же потеряемся, потому что для это значит преданность. Что значит преданность для одного? Это значит одно, для другого другое. So Srila Rupa Goswami Pad gives precise definition. Anya bilashtashonyam jnana kamadhinavritam anukulyena krishnanushilam bhakti uttama. And later he will describe that avirbhuya mano brito brajanti tat swarupatam, that bhakti is the vritti, it is the function of samvita and ladini that enters into your mano brito, the movements of prana in your mind, and becomes one with them. So he gives a very, very specific definition of what bhakti is. То есть Рупа Госвами дает вначале очень четкое, конкретное определение того, что такое бхакти, истинная бхакти. Позже он объясняет, что бхакти — это продукт самвит и хладини, который нисходит и заполняет ман-врити, то есть наши ментальные функции. There's a movement of prana in your own mind, and it enters and becomes one with that. То есть прана входит и заполняет... Апракрита прана заполняет собой наш. So Srila Rupa Goswami defines every term very precisely. Then after that we can have a conversation. Otherwise, if we don't agree on what these words mean, it's impossible to communicate with each other. Чтобы у нас, чтобы была возможность философского диалога в контексте гаудия вайшнавизма, все должны подковаться в терминологии, как ее изложил Рупа Госвами Пад. И когда мы все четко знаем термины, которые мы используем, тогда мы можем договориться до чего-то и понять друг друга. Иначе, опять-таки, будет очень много недоразумений. So he gives the definition of sadhana bhakti, bhav bhakti, prema bhakti. Рупа Госвами объясняет, что такое sadhana bhakti, bhava bhakti, prema bhakti. And all the rasa samagri, the five ingredients of rasa. Объясняет все ингредиенты расы, раса самагри. Later in Ujjvala Nilamani, he'll give the definition of prem, sneha, man, pranay, rag, anurag, mahabhav, ruddhabhav, adiruddhabhav. And each one is very precise with its own world of characteristics. И в Уджвала Ниламани он объясняет все этапы развития премы, все их характеристики каждого этапа развития. То есть это целый мир внутри каждого термина. So gradually the devotee has to build up in layers his understanding of what it is Srila Rupa Goswami is revealing to the world, being empowered by Chaitanya Mahaprabhu to reveal to the world. Преданным следует наслаивать вот эти знания, понимание философии, как ее преподносит Рупа Госвами, потому что он потратил много времени, чтобы написать это все для нас, для понимания. То есть нужно обрести это понимание и видеть мир с ракурса Рупы Госвами Пада. And then, when you have become fluent in all of these subjects, not only by theory, but in realization, then you can come to Rupa Goswami's Vidagdha Madhav Natakam and Lalit Madhav Natakam. And there you'll see everything that is written, all the components of rasa and prem. Now you'll see them all in action, in a drama. And then you can relish and realize what is this astonishing gift that Chaitanya Mahaprabhu is giving. То есть изначально мы обогащаем словарный запас терминологией, затем изучаем, то есть теоретически понимаем все эти концепции, и позже, когда мы обогатимся не только теоретическими познаниями, но уже реализациями, откровениями, тогда мы можем приступить к изучению Лалит Мадав, Видагда Мадавы, и уже в действии увидеть, как эти все раса самагри взаимодействуют, как проявляются лилы, и как действует Сварупа Шакти Шри Кришны. So,
Rupa Goswami has given all the components, the ingredients, and shown how it plays in Radha Krishna's Leela through his dramas. Rupa Goswami оснастил нас всеми компонентами, всеми инструментами, а потом продемонстрировал, как это все работает своими сценариями своих драм Лалит Мадхав и Дагда Мадхав. But that's not the end. Но это не конец. Because what is the role that you will play in that drama? Вам же хочется узнать, какую роль вы будете играть в этих драмах. And how will the rasa and those components function in regard to your service in that lila? So that was elaborated upon by Srila Raghunath Das Goswami. Вам же интересно, как эта раса будет проявляться в контексте вашей личной севы Радхи и Кришны, и вот это осветил Шрила Рагхунатха Дас Госвами. In his Sri Vilap Kusumanjali. Sri Vilap Kusumanjali. And other poems of Stavavali. И в других поэзиях Стававали. Like Vishakananda Abhida Stotram. Vishakananda Abhida Stotram. So, this is why Rupa Goswami is called the Acharya of the Abhideya Tattva, and Raghunatha Goswami is the Acharya of the Prayojan Tattva. И поэтому Рупа Госвами прославился как Ачарья Абхидея Таттвы, а Шрила Рагхунатха Дас Госвами как Ачарья Прайоджана Таттвы. So we want to go through all these stages that we have no time for anything else. Нам предстоит пройти все эти этапы, очень много дел, и нет времени попусту тратить его на все остальное. Шри Чайтанья Манобиштам Стапитам Йена Бутале Своям Рупакадамаям Дадати Свападантикам. Oh, when will Srila Rupa Goswami Pad give me the shelter of his lotus feet? He has established in this world the mission to fulfill the innermost heart's desire of Chaitanya Mahaprabhu. Когда же Рупа Госвами даст мне прибежище своих лотосных стоп, он проявил в этом мире, установил миссию Шри Чайтани Махапрабху. Focus on this. Манобишто. Вот на этом сфокусируйтесь. Все. Don't look left and right. Зачем вам смотреть влево, вправо? Шри Чайтанья Манобишто. The innermost heart's desire of Mahaprabhu. Are you even interested to know what it is? Смотрите, сфокусируйте взгляд на манобишты и читание Махапрабху. Вам интересно вообще узнать, что это такое? Really, this is what Krishna consciousness is all about, but we'll have to go step by step. Это и есть суть сознания Кришны, но туда надо дойти по ступенечкам. So, now we'll have one more question from my very dear Sripad Madhav Das Brahmachari. И сейчас мы ответим на вопрос моего дорогого Шрипад Мадхав Дас Брахмачари. So his question is, what is the essence of the five Gits of Srimad Bhagavatam? Он спрашивает, в чем заключается эссенция пяти гит Шримад Бхагаватам? So this is not really a question. No, it is. Because this the answer will be about 5 years long. Это не вопрос, потому just to give an outline. Ответ займет 5 лет, наверное, поэтому я просто дам краткий обзор ответа. Because really, what I have just described about all the ingredients of rasa in Bhakti Rasamrita Sindhu Ujjwala Nilamani, this all comes to play here in the relishment of the five gits of Srimad Bhagavatam. Что то, что я сейчас объяснял про раса самагри, ингредиенты расы, как они изложены в Бхакти Расамрита Синду, Ужвала Ниламани, это все как раз в действии проявлено, проиллюстрировано в этих гитах, песнях Шримад Бхагаватам. But I'll just give today a small digga darshan, that means a glimpse in the direction of that vast subject. Но сегодня у нас будет лишь дигга даршан, такой мимолетный беглый взгляд в ту сторону вот этой величины, этой темы. So the five gits of Srimad Bhagavatam are Venu git, Pranay git, Gopi git, Yugal git and Brahmar git. Пять гит Srimad Bhagavatam считаются Venu gita, Pranay gita, Gopi gita, Yugal gita и Brahmar gita. Это был Vyraha git. It's not among the five. So, the first one is Venu Git. Первое из пяти – это Venu Gita. And the essential mood of this Git, if you're looking at the Gitas in Kram, in a sequence, the essential mood of this Git is called Purva Rag. И если рассматривать вот эти пять Гит как в хронологической последовательности, то настроение Venu Gita
тематика Венугиты – это Пурварага. Пурварага is a stage where the Браджагопис, their anurag by hearing the sound of Krishna's flute has been ignited, and they're falling in love with Sri Krishna for the first time, but they have not yet had the chance to meet and dance with him in the Rasa Lila. То есть это ранняя стадия влюбленности гопи в Кришну. То есть уже звук его флейты разжег пламя анураги в их сердцах. Они начинают влюбляться в него, но у них еще не было возможности встречи с ним. So this is a type of separation called purvarag, separation prior to meeting with the beloved. То есть вот это состояние пурвараги называется, это категория чувства разлуки, которое испытывается, когда уже пришла влюбленность, но еще не было контакта с объектом любви, не было свидания. The stai bhav is madurati, romantic love. Stai bhava – это madurati, романтическая любовь. And in this ocean of the stai bhav, there are many waves. И в этом океане романтической любви бушует много волн. There is avahita bhav, the sanchari bhav, the wave of avahita bhav. That is concealing one's emotions because they have to hide their love from their family members, and due to shyness, they even try to hide it from their own sakis. Первая санчари бава, волна в этом океане, это авахита бава, то есть это скрытость. Гопи всячески пытаются скрыть свои чувства Кришне от всех, от окружающих, и даже из-за смущения от своих лучших подруг. There is the sanchari bava of outsukya. That is the inability to tolerate the passing of time in separation. Также появляется волна аутсуки, вот это нетерпение, невозможность пережить еще одну секунду, что кажется, что время тянется так долго, а встреча все не наступает. Oh, there is the nirveda. That means atma samshodan, criticism of themselves. I am so unfortunate. These deer in the forest, they approach Krishna, but I don't approach him because my mother-in-law may rebuke me. Нирвед, самобичевание, то есть самопорицание такое, что какая же я неудачница. Вот даже олени, лани подходят храбро к Кришне в лесу, а я не подхожу из-за того, что я боюсь свою свекровь. There's a sanchari bhava of the vishad. That means anutap, regret, alas. Alas, why wasn't I not born as a piece of bamboo? And then Krishna would be kissing me. Также проявляется if I could become his flute. Вишад, как раскаяние, такое чувство вины, покаяние, анутап, что думаешь, ну что же я не родилась бамбуком? И вырезали бы из меня флейту, и Кришна бы сейчас подносил меня к своим губам. Mm-hmm. And many sanchari bhavs are rising and falling here. То есть множество sanchari bhav, как волны вздымаются в этом океане. Dainya, humility. Смирение, dhanya. Oh, I am not fortunate like these Pulindi girls, the aborigine tribal girls in the forest. They're Purana, Pulinda, Ubragaya, Patapcharaga. Their lives have become fulfilled, but I have in my life not even one of my desires is fulfilled. I'm so unfortunate. То есть я такая неудачливая. Вот по сравнению с этими девочками аборигенками Пулинда, они очень удачливые, а у меня я не могу даже ни одной из своих желаний исполнить. And as they are speaking, vikshiptau manaso nripaha, their minds become distracted. And internally, they experience meeting with Krishna. И пока гопи вот так что-то проговаривают, ощущают, они в сердце начинают видеть Кришну. So this is Venugita. Then, so that is in Purvarag. Then the next gita is a Pranayagita. Это первая гита, это Венугита, и это тематика ее Пурварага. Следующая это See, Krishna has played his flute on the full moon night of the Sharad season, and gopis became mad. They forgot everything, and they ran to meet him in the forest. То есть Кришна сыграл на флейте в полнолуние, осенью, в Шарад, и гопи, как безумные, стали сбегаться к нему в лес. So finally, after all the tension and anticipation of the Purvarag, now they are finally together alone in the forest. Это очень драматично и насыщенно, потому что весь этот долгий период ожидания возможности встречи, вот это рвение, энтузиазм, неисполненные мечты, вот наконец-то все свершилось, они стоят
перед ним в лесу ночью. But see, Krishna, he says, Pratiyata Prajamneha Stayam Sri Bisumadama. Oh, don't stay here, you should return to your village. Да вдруг Кришна говорит им, не задерживайтесь тут, возвращайтесь обратно в деревню. And Brajagopis, they cannot accept that he would send them home. Ну, для гопи это неприемлемо, они не верят своим ушам, они не могут поверить, что Кришна отсылает их обратно домой. They think, oh, Shama Sundar. Они говорят, Shama Sundar. You are ours. Ты наш. You belong to us, you cannot send us away. Ты принадлежишь нам, ты не можешь нас так отослать. So they rebuke Krishna. Maivam vibohati bhavan gaditam risangsam sanchajya sarva vishayantava panulam Bhakta bhajasya duravagra macha jasvan Devo yatari purusho bhajate mumukshun. Oh, it is not right for you to speak such heartbreaking words. Они начинают ругать Кришну, говорят, как ты можешь произносить такие жестокие слова? Lord Narayan, he reciprocates even with those who want mukti, liberation. He reciprocates with those who don't even want to serve him. Нараяна помогает, он благоволит даже тем, кто хочет мукти, кто не хочет ему служить. But we have come here only to serve and please you, not for our own happiness. Но мы пришли сюда исключительно ради того, чтобы угодить тебе, чтобы послужить тебе. Мы ничего не хотим лично для себя. And Brajagopis, with broken hearts, they rebuke Krishna for his cruel words. И просто с разбитыми сердцами такие удрученные гопи, они ругают Кришну за его жестокость. But at the same time, they cannot openly express their love. They're hiding it. So they're rebuking him, and they want to express their love, but they're also hiding it. Им больно, они обижены на него, они ругают его, но при этом они не могут выразить в своей полноте свои чувства любви. So their words come out with a double meaning. То есть каждые все слова, которые они говорят, они наполнены двойными смыслами. One begging Krishna to accept them, and another meaning. Rejecting him, criticizing him. То есть один смысл, как будто бы они умоляют его позволить им остаться с ним, а второй смысл всегда параллельный, как будто бы они ругают его. At the same time. То есть это одновременно, параллельно происходит. How beautiful is their love expressed? Так красиво выражена их любовь. That is called the Prarthana Mayi Artha and Upeksha Mayi Artha simultaneously. Begging Krishna and also forbidding him. То есть пратнана майи арта. Neglecting him. И упекша. То есть два смысла кроются в их, всех их словах. Что они умоляют его, взывают к нему. А второй смысл, что они ругают его. But at the time, though here, this is not in separation. They are together. But gopis experience the fear of imminent separation. That they may have to go home because Krishna told them to go home. So that mood is, though they are together, it's called bhavi viraha, the anxiety of imminent separation while meeting. Bhavi viraha. То есть это происходит во время встречи, но все равно в их эмоциях фигурирует такое чувство страха предстоящей разлуки, бхави вираха. То есть они волнуются, что если он отречется, откажется от них сейчас, им придется действительно уйти домой, то есть это их очень пугает, что вроде сейчас они вместе, но вдруг все окажется очень плачевным для них. Now, the next gita is the Gopi gita. Следующая, третья гита из пяти, это Gopi gita. Actually, Krishna, when he told them to go home, he was just teasing them because Radharani had not arrived yet. То есть, когда Кришна сказал им, возвращайтесь по домам, на самом деле он дразнил их просто, потому что Радика к тому времени еще не пришла туда. So all gopis began to cry and rebuke him, and then when Krishna saw that Radharani arrived, then he smiled and accepted them. Oh, I was just joking with you. То есть он оттягивал время, потому что он видел, что Радики там еще нет, и все гопи, вот они расстроены, они пели про Нагиту, журили его, но когда он увидел, что Радика появилась среди гопи, то он тогда потом им сказал, да я просто шутил, дразнил вас. So then, the Rasalila begins. Началась Rasalila. But when Radhika sees that Krishna is treating other gopis on the same level as herself, then she goes in man. Но когда Радика заметила, что Кришна с таким же уважением и любовью относится к другим гопи, как и к ней,
Она Растру обиделась. So to pacify her, Krishna quickly takes her away alone, abandons all the others. И чтобы успокоить, утешить Радику, Кришна быстро взял ее с собой и оставил всех гопи, и уединился с Радикой. And after Radha Krishna's beautiful Nikunja Lila, all the gopis who are searching for Krishna everywhere, they start to approach that place. So Krishna himself also disappears from Radhika. И после прекрасных, сладких Никунджалил, которые вкусили Радха и Кришна, когда Кришна понял, что все гопи приближаются к той кунже, где он скрывался с Радикой, он оставил и Радику. And then Radhika and all Braj gopis come on the bank of Jamuna, and then comes Gopi Geet. И Радика уже вместе со всеми гопи тогда идет разыскивать Кришну. Они ищут его, они выходят на берег Ямуны, и тогда уже звучит Гопи Гита. Mm-hmm. So there are four types of separation. Есть четыре вида разлуки. Пурвараг, Прейм Вайчитра, Дурпавас and Судурпавас. Четыре вида Пурварага, Прейма Вайчитра, недолгое расстояние, когда разделяет, и долгое расстояние. So this now Gopi Geet is kinchit dur pravas. That means separation at some distance. Krishna has not gone to another foreign country. He's there somewhere, but he's at some distance from them. Gopi Geet это как раз разлука в kinchit dur pravas. Что Кришна где-то, он не очень далеко, не в других краях, не в другом городе, но их разделяет расстояние, kinchit dur. So this is actually Vipralamba Rasa's separation mood, but it's not Purvarag because they have met with Krishna just. Это Vipralamba Rasa, это состояние чувств разлуки, но это уже не Purvarag, потому что Purvarag это ранние этапы влюбленности до встречи, а сейчас уже встреча состоялась во время Раса Лилы, он с ним интимно общался со всеми, сейчас они уже в разлуке после такой встречи. So, after this kinchit dur pravas at the end of Gopi Geet, then the Krishna returns, and there is of the four types of sambhog, what is called sampanna sambhog. И после этого kinchit dur pravas, после того, как они завершили Гопи Геет, Кришна вернулся к ним, и произошла встреча, которая относится к категории сампанна. Somehow, an accomplished meeting. Такая успешная встреча. Successful meeting. So, and then the next geet is a Yugala geet. Следующая гита уже Yugala гита. So Yugala geet in content seems very similar to Venu geet. И в формате, то есть в по сути. Yugala Gita очень похожа на Venu Gita. The Braj Gopis are criticizing themselves and glorifying the trees, the birds, the river. Гопи порицает себя и прославляет деревья. The cows, the deer. Ямуну, птиц, коров. So it seems somewhat similar to Venu Gita. Кажется, очень похоже на Venu Gita. But really, it's a completely different category. Но она совершенно в другой категории. First of all, in Venu Gita, gopis are shy to go to meet with Krishna. Во-первых, в Venu Gita гопи в то время еще сильно смущались, стыдились Кришну. So they glorify the cowherd boys and Govardhan and the deer and the peacocks, everyone who's meeting with Krishna, they glorify them and criticize themselves. То есть тогда они сильно стеснялись идти на встречу с Кришной, поэтому они прославляли всех животных, мальчиков, всех, кто общается с Кришной, встречается с ним. We are abala, we are weak, we cannot go to him. Себя они называли, мы абала, мы слабенькие, мы не можем встретиться с ним. But the dhwani of the Yugala Gita is, oh, if the deer can go to Krishna, if the river can go to Krishna, if the birds go to Krishna, then we must also go. Но в Yugala Gita уже другая тема. Там уже скрыто настроение, что если олени идут к Кришне, птицы, коровы, мальчики, то мы тоже должны идти к Кришне. So, it is not Purvarag. Там уже не настроение Пурвараги. It is a kinchit dur pravas. Это тоже kinchit dur pravas. But here in this context, the gopis are surrounded by the old obstacles of their home. То есть, как и в Гопи Гите был kinchit dur pravas, сейчас тоже такое
разлука с каким-то расстоянием, но сейчас их окружают проблемы иного плана, они не могут выбраться из дома, их сторожат. The love in Yoga Gita is called Prouda Prem. That means mature Prem. И любовь, вот это состояние их любви уже называется Prouda Prema, то есть она уже зрелая любовь. So it is even higher than the previous Gita, Gopi Gita. Даже сильнее, чем та любовь, которую гопи испытывали во время Гопи Гиты. Because after Gopi Gita, then the full rasa dance took place. Потому что после Гопи Гиты раса танец возобновился во всей полноте. And the mellow became very ripened. И раса стала очень насыщенной. And so now gopis have experienced such a pinnacle of prem that the separation during Yuga Gita in that mature state of prem is much more intense than the separation they experienced before the rasa lila had taken place. То есть сейчас уже после раса лилы у гопи есть опыт близкого общения с Кришной, и также они испытали вот эту насыщенность, яркость сильнейших эмоций любви. Поэтому их настроение и их любовь сейчас иная, чем она была во время венуги. And when the Yuga Gita was sung, though the gopis are not with Krishna during the day, every night they're meeting and doing the rasa lila every night. И в тот день, когда они поют Yuga Gita, они в разлуке с Кришной, но это день. Но каждую ночь они в то время уже встречались тайком с Кришной, so раса лилу проводили. It's a completely another level of prem. То есть это уже другие чувства, другая сила любви, зрелость любви. Now the secret here is that when the gopis are in separation from Krishna. Секрет тут следующий. Когда гопи находятся в разлуке с Кришной, then in the depths of their separation, they experience meeting with him. То в глубине чувств разлуки они испытывают встречу с ним. And then afterwards they doubt, oh, what was that? А позже они сомневаются, что это было. They don't have faith in that Spurtimai Milan, that means meeting with Krishna in a spurti, in a vision during separation. Они не верят в эту Спуртимой Милан, то есть они не верят в реальность вот этих встреч в спурти. But that spurti becomes so intense. Но эти видения настолько интенсивны, that they cannot distinguish between actually meeting with Krishna in directly and meeting in separation. То гопи уже теряются, они не знают, что они не видят даже разницы между вот этими спурти встречами и настоящими встречами с Кришной. But because meeting with Krishna at that time, thousands of years, a night of Brahma seems to pass like a short second. Ну потому что вот эти встречи с Кришной, хоть они там будут длиться тысячи лет, там ночь Брамы, для них он кажется как одно мгновение пролетает каждый And раз. And because in separation, one moment seems to last like thousands of years. То есть встреча длится одно мгновение, а разлука, каждое мгновение разлуки подобно тысячелетиям. So in the madness of their praying, gopis become confused, and they confuse meeting with Krishna in separation and meeting with him directly in real life. И в гопи уже начинается такое трансцендентное безумие. Они уже не понимают, они теряются в этих состояниях. Они не понимают, где это была настоящая встреча во время разлуки или та встреча, которая проходит ночью с ним. Уже все какие-то границы стираются между вот этими восприятиями. And the state of confusion becomes such that just as the Braj gopis, after their spurti meeting with Krishna, Vipralamba vispurti, meeting with Krishna in separation, when that is broken and they doubt, oh, I did not really meet with him, they begin to doubt that it's real when they're actually meeting with him at night. И вот эти состояния становятся такими сильными, что даже когда у них вот эти происходят встречи во время спорти, видения, после них они сомневаются, это было настоящим или нет. Это доходит уже до такого, что потом они начинают вот это заблуждение уже касается их и реальных ночных встреч с Кришной. Они уже не верят, что это были настоящие встречи с ним. Understand? That means now they're not only doubting whether they meet with him in separation. They think that that's just a spurti, but they're thinking when they actually meet with him that that was just a spurti, and they think, oh, we are so unfortunate. We have never met with Krishna ever in our life. То есть состояние заблуждения. It was all only in our mind. Они настолько становятся сбитыми с толку в таком
помутнение рассудка уже, что они сомневаются и в этих спорте встречах, и уже начинают сомневаться в том, что они встречаются с ним ночью, что это настоящая встреча, им кажется, что они никогда с ним вообще не были. So in Venugit, they were hiding their love that appeared, that had appeared for Sri Krishna. But in Yogogit, their love is so intense now that they cannot hide it any longer. То есть во время Венугиты там фигурирует, доминирует Авахита Бава, то есть скрытость, они скрывают свою любовь. А когда они уже поют Югалгиту, любовь настолько интенсивна, ее уже невозможно спрятать. They try to hide, but it's all coming out. То есть она вырывается потоком наружу, как бы они ее не пытались скрыть, уже невозможно. And their prema has become so intense that even when Krishna meets with them, they think that it was all just in separation. И эта любовь уже настолько интенсивна, эмоциональна, что даже когда по ночам они встречаются с Кришной, они уже не верят, что это настоящие встречи. And so they're in a type of divine suffering. И начинается своего рода такое божественное страдание для них. And Krishna is at a loss. He cannot reciprocate that prayer. А Кришна в растерянности. Это слишком сильная лавина любви. Он не может ответить взаимностью. So Krishna becomes embarrassed. И ему уже самому становится неловко, что он не способен. And also because they can no longer hide their symptoms, then there'll be a big scandal, and everyone in Braj will know about their secret love affair. И он уже видит по их состоянию, что они уже не способны скрывать эту любовь. Он понимает, что скоро это поддастся огласке полной, что все в Раджавасе узнают о их тайных отношениях, и будет огромный скандал. So just as a person is embarrassed, covers himself. Подобно тому, когда человеку стыдно, он пытается скрыться, он прикрывает себя. So Sri Krishna covered himself from the visions from the eyes of Braj Gopis by going to Mathura with Akrura. И вот Кришна прикрылся таким образом, символично от Гопи, просто покинув Брадж, отправившись с Акрурой в Матхуру. Because Krishna thought that the happiness of meeting with me in separation will be more joyful for Braj Gopis than the pain of separation that they experience even when meeting me. Потому что он понимал, что они уже мучаются от силы своей любви, от этой мощи. Он думал, что им будет легче просто наслаждаться сладостью наших встреч в спорте, в разлуке этой, чем потому, что они уже даже не ощущают радости встреч со мной по ночам. Им кажется, что это тоже выдумка или грезы. So the real reason Krishna went to Mathura was not to kill Kamsa. That is external. The real reason is Gopi's prema, especially Radhika's prema. Истинная причина, по которой Кришна отправился в Матуру, это не убить Камсу, это просто там побочная, это внешняя причина. Истинная причина – это любовь Браджа Гопи, в частности, главная причина – это любовь Шримати Радхики. So in this way, Yugalgita is different from all the other gits. И вот таким образом Югалагита отличается от всех предыдущих гит. Then, when Krishna came back from studying Gurukul to Mathura, he sent Uddhav to Vrindavan to bring his messages. Позже, когда Кришна после Матуры отправился в Уджейн, обучался в Гурукуле, он вернулся из Гурукулы обратно и послал Удхаву с посланиями во Врадж. So at that time Uddhavji saw Shrimati Radhika in a state of madness of praying for Krishna, quarreling with a small bumblebee. И тогда Удхава стал свидетелем этих безумных бушующей любви Шримати Радики и Кришне, когда он наблюдал за тем, как Радика разговаривает со шмелем. So that is called Brahmargit. И вот это называется песня шмеля Брахмаргита. And Radhika is in the stage of Adi Ruda Bhav, which is called Mohan Akya Mahabhav. Радика находится там на уровне Mohan Akya Mahabhava. Is the stage of Adi Ruda Bhava. And within Mohanakya Mahabhav, she's manifesting a symptom called Chittarjalpa, 10 types of insane raving speech. И в этой форме любви в разлуке она являет Читраджалпу, 10 видов безумной такой сумбурной речи. So Brahmargita has 10 verses, and each verse is an example of one type of Chittarjalpa, such as Ajalpa, Vijalpa, Samjalpa, Pratijalpa. Брахмаргита состоит из 10 куплетов. Каждый куплет – это пример одного из видов этой 10 читраджалпы. So this is just a brief comparison of the different types of love expressed in 5 gits
And also the thread of the development that that goes through them in the Lila, if we consider it in Kram, in the sequence of the Lila. То есть то, что я сейчас ответил, это просто очень сжатой, краткой форме общий обзор настроений, которые кроются во всех этих пяти гитах и их взаимосвязи. Если мы рассматриваем Лилы и Кришну в хронологической последовательности в Краме, то как они взаимосвязаны между собой? The verses can also be relished out of Kram also, but that's another subject. Ну, также все эти песни можно их рассматривать и вкушать вне последовательности, вне Крама, но это уже совершенно другой разговор, другая тема. Грантра Чимат Бхагаватам Ки Джай. And it's only because Rupa Goswami has manifested the heart of Mahaprabhu. Mahaprabhu empowered Rupa Goswami to manifest the various intricacies of Prem that we can have some insight into these gits of Srimad Bhagavatam. Without the mercy of Mahaprabhu, no one can understand Srimad Bhagavatam. И мы удачливы, что у нас есть возможность обрести какое-то понимание вот этих стихов Шримад Бхагаватам, этих песен, что только по милости и читанию Махапрабху, который дал эти, поделился этими откровениями с Рупой Госвами Падом и уполномочил его поведать это другим вайшнавам. Сачинандан Гохари ки джай, Сила Рупа Госвами Пада ки джай, Грантарад Шримад Бхагаватам ки джай.